Вот у нас получилась головка, а мы расправили крылышки. И теперь вот эти крылышки надо оформить. То есть вот эту ниточку, которая у нас тут есть, мы ее начинаем перекрещивать и делать крылышки у птички. Вот таким образом. Расправляете крылышки. Вот так. Стягивая ниточку. Вот так. Вот таким образом у нас получились крылышки и получилось туловище нашей птички. Получается, здесь мы должны завязать это перекрестие. Так, вот так, наверное, надо соединить эти ниточки сюда. И вот здесь вот завязать. Если ниточка у нас коротка оказалась, ну, сейчас подвяжем еще одну ниточку. Вот у нас вот такой здесь на спинке у нашей птички получилось перекрестие. Потянем все это, расправим крылышки. Крылышки получились достаточно большие.